Вот и дом мой, лягушка говорящая. Располагайся, где хочешь, а мне уж нигде места нет. Не печалься, Иван-царевич, утро вечера мудренее. Ложись-ка ты спать да почивать, а там видно будет. Верно говоришь, чего мне осталось-то? Только что спать и идти. Вот не повезло, так не повезло. Ну вот, кажется, Иван-царевич спать лег. Пора и мне за дело приниматься. А то вон, скоро месяц ясный на небе заиграет. Вот уж и ночь настала, пора мне превращаться. Устал уж я лягушкой-то прыгать, но да недолго осталось. Скоро срок колдовства заканчивается. Огонь в печи, разгорайся сильнее. Пекись хлеб, да такой, какой только мой отец, царь морской, громовый. Появляйся, ковер да такой, какого никто в жизни не видывал. А теперь, ковер, сворачивайся, да за печку складывайся. Не время тебе еще глаз людской тишить. Скоро зорька ясная взойдет, петушок прокричит. Пора мне обратно в лягушку обращаться.